В эфире «Проконсультируйтесь с юристом», в студии Анна Туполева. Нередко людям приходится сталкиваться с ситуацией, когда банки в одностороннем порядке блокируют денежные средства на счетах, ссылаясь на наличие задолженности, определенной судебным приказом. Почему рассмотрение дела проходит без вызова в суд? И как вести себя должнику в таких случаях, обсудим сегодня с юристом Татьяной Храповой. Она сейчас с нами на онлайн-связи. Татьяна, здравствуйте. И давайте для начала разберемся, что такое приказное судопроизводство. Насколько я знаю, оно у нас не так давно появилось, да, буквально пару-тройку лет назад. Здравствуйте, Анна. Да, приказное судопроизводство, на самом деле, это такая часть гражданского процесса, которая введена давно, но она была не обязательная. А с 2016 года эту процедуру выделили в такую обязательную, можно сказать, в некоторых случаях она обязательна перед исковым производством, ее в каких-то моментах нельзя обойти. И сама процедура эта заключается в том, что судьей выносится судебный приказ на основе представленных доказательств заявителей, без самого судебного разбирательства, то есть без рассмотрения дела по существу. Например, если говорить о практических примерах, что это может быть? Это может быть банковский кредит, это может быть ипотечный кредит. Я имею в виду, есть денежные, есть банковские, что еще может? По каким еще кредитам могут взыскать? Это все банковские кредиты, все микрофинансовые организации имеют право обращаться с такими требованиями, заявлениями. Точно так же коллекторские организации, которым передают банки требования по неоплаченным кредитам. Взыскателями могут выступать большое количество лиц и участников. Татьяна, смотрите, есть судебный приказ, есть судебный спор по исковому заявлению. Чем они друг от друга отличаются? Да, здесь отличия существенные. Во-первых, самое главное отличие, что судебный приказ выносится без рассмотрения дела по существу. То есть заявитель вправе предоставить свои доказательства суду и заявить требования о выдаче судебного приказа. Если все процессуальные моменты заявителем соблюдены верно, то судья в течение 5 дней, а это тоже одно из главных отличий, срок рассмотрения такого заявления 5 дней, суд выносит судебный приказ. Как мы помним, как мы знаем, исковое производство отличается достаточно продолжительным сроком рассмотрения. Законом предусмотрено 2 месяца на рассмотрение, грубо говоря, того же требования, только с вызовом сторон, с выслушиванием позиции как заявителя, истца точнее, так и ответчика, исследования доказательств, истребования новых доказательств. Все это занимает достаточно большое время. Поэтому зачастую взыскатели, кредиторы пользуются как раз-таки вот этим вот приказным судопроизводством. Какие требования может содержать заявление о выдаче судебного приказа? Перечень требований, он достаточно широк. К таким требованиям относятся все требования, оформленные на основании сделок, как простой письменный, то есть это обычный договор, так и нотариально заверенный. Также в судебном можно просить выдать судебный приказ по требованиям о взыскании алиментов, если это требование не связано с установлением отцовства или расторжением брака, то есть вот исключительно требование о взыскании алиментов в процентном соотношении от дохода должника. Твердую денежную сумму нельзя заявлять в судебном приказе, это только исковое производство. Также судебный приказ можно получить в случае, если начислили зарплату работнику, но не выплатили. Там есть определенный перечень документов, которые необходимо получить именно в бухгалтерии предприятия или в отделе кадров, кто там занимается этим всем. Такое требование тоже можно получить как раз-таки в приказном
производстве, не вдаваясь в подробности, был ли официально трудоустроен, не был официально трудоустроен, размер этой зарплаты. То есть если бы человек был официально трудоустроен, у него начислена эта зарплата, есть определенная ведомость, есть расчет этой зарплаты по отпускным, по дополнительным каким-то выплатам, тогда эту сумму можно пойти и истребовать через судебный приказ с работодателя. Татьяна, а какие требования самые распространенные, по которым судебный приказ могут выдать? Ну, конечно же, самыми распространенными требованиями это являются требования, основанные на кредитных обязательствах. Кредиты, банки, микрофинансовые организации, все, что связано с займами, коллекторские организации. Очень часто долги, они продаются коллекторам по договору цессии, и те систематично, очень целенаправленно все эти иски, точнее, прошу прощения, заявления о выдаче судебного приказа рассылаются по судам, по месту регистрации должника или же по иному месту, которое указано в кредитном договоре. Потому что, к сожалению, не читая кредитный договор при его заключении, там банки прописывают иногда требования, точнее условия о том, что суд, если вдруг дело дойдет до суда, определяется так называемой договорной подсудностью. То есть банк вправе сам выбрать какой-то суд, и это условие уже нельзя поменять. Это тоже осложняет жизнь должника, поскольку, зная свой участок мировой, подсудность судебных приказов, она либо это мировые суды, либо арбитражные суды, где должником выступает юридическое лицо или индивидуальный предприниматель. Дело может рассматриваться не по месту регистрации должника. Татьяна, помимо кредитов, какие требования еще самые популярные, так скажем? На втором месте это требования, связанные со взысканием коммунальных платежей. Такие требования могут выставлять любые ресурсоснабжающие организации и управляющие компании, то есть те организации, которые занимаются управлением дома. По всем коммунальным платежам, газоснабжение, водоснабжение, теплоэнергия, электроэнергия. То есть все коммунальные платежи, они точно так же, если не оплачиваются собственником квартиры, владельцем квартиры, жилого помещения, они взыскиваются посредством вынесения судебного приказа. Вот. И третья категория дел – это заявление о вынесении судебных приказов от налоговых органов. Например, задолженности по транспортным налогам, земельным налогам, то есть вот эти такие популярные категории налогов, когда граждане забывают их оплачивать, скажем так, в конце года. Налоговая очень строго за этим следит. Если человек не оплачивает вовремя этот транспортный, например, налог, они тут же обращаются в мировой суд с заявлением о взыскании в принудительном порядке. И вот в таких случаях очень часто человек сталкивается с тем, что он, например, забыл оплатить налог, через пару месяцев вспомнил, оплатил через банк онлайн или через госуслуги, и тут же у него приходит списание той же самой суммы через судебный приказ. Я бы хотела здесь порекомендовать людям, если вы пропустили срок оплаты именно налоговых платежей, я рекомендую все-таки сначала проверить, было возбуждено приказное производство в отношении вас или не было, потому что потом решать вопрос с налоговой очень проблематично, там взаимозачет какой-то делать, возврат этой повторно списанной денежной суммы. Очень трудозатратный процесс. А проверить каким образом можно проверить? Проверять можно. Во-первых, нужно знать свой мировой участок по месту регистрации. Он не всегда, конечно, совпадает с местом жительства должника, но это нужно знать. И если вы пропустили срок оплаты какого-либо платежа, попробовать позвонить в мировой суд, например, Пролетарского района, номер 2. На все телефоны есть в свободном доступе. Есть также суды ведут электронную картотеку дел. Не всегда, конечно, можно найти конкретное дело,
но основную часть они выкладывают в интернет в свободном доступе, эта информация содержится. Но можно просто позвонить, назвать свою фамилию и спросить, нет ли судебных приказов в отношении меня. Если есть, я рекомендую, конечно же, получить этот судебный приказ в первую очередь. Во вторую очередь связаться с взыскателем, налоговый орган, может быть, управляющая организация, чтобы они этот судебный приказ не, скажем так, двигали дальше, не подавали в банк, не подавали приставам, и решить вопрос вот, до принудительного исполнения. А каким образом взыскание происходит? Взыскание происходит очень интересным, скажем так, образом, потому что от момента подачи заявления о выдаче судебного приказа до фактического его исполнения могут проходить дни, месяцы, иногда даже года. Например, разберем на примере кредитной организации. Не оплачивается кредит, не было возможности, человек забыл про этот кредит, разные случаи. Кредитная организация обращается в мировой суд о взыскании о выдаче судебного приказа. Сумма задолженности, по которой может быть выдан судебный приказ, не должна превышать 400 тысяч рублей. То есть все вот эти вот кредитные обязательства, там где-то 100-200 тысяч рублей, это все через судебный приказ идет. Банк, не находясь, например, на территории Ростова-на-Дону, находится в Москва, Санкт-Петербург, Нижний Новгород, у них разные подразделения, письменно обращаются с заявлением о выдаче судебного приказа. Судебный приказ, направляется копия судебного приказа взыскателю. Взыскатель этот судебный приказ отправляет обратно по месту регистрации должника приставам этот судебный приказ. Пока приставы возбудят исполнительное производство, дадут срок для добровольного исполнения или не дадут его, разошлют по банкам, работодателям на это взыскание. Проходят действительно месяцы. И здесь на самом деле руководит процессом взыскатель. Какой способ взыскания он выберет? Он может этот судебный приказ отправить сразу в банк, в какой-то из самых популярных банков, да, у нас, где, скорее всего, человек и хранит деньги, либо отправить как раз-таки приставам. Если в банк, то списание будет происходить незамедлительно. Если приставам, то это какой-то срок приставы все равно потратят на то, чтобы от возбуждения исполнительного производства до взыскания пройдет какое-то определенное количество времени. Все будет зависеть от судебного пристава-исполнителя, который этим занимается. Какие-то дополнительные есть ограничения в таких случаях? Дополнительные ограничения как раз-таки связаны с исполнительным производством, когда взыскатель решил воспользоваться путем подачи судебного приказа именно приставам. Приставы в таком случае могут возложить дополнительные ограничения в виде запрета на выезд за пределы Российской Федерации, арест на имущество, в основном это транспортные средства. И должник, вообще не зная, что в отношении него велась процедура вот этого судебного приказного судопроизводства, он может как узнать о том, что у него, что это происходит? Он может увидеть, что у него списались деньги с карты или на работу пришел какой-то документ, постановление о возбуждении исполнительного производства. Либо, когда будет продавать свой автомобиль, вот захочет его продать, поедет в ГАИ с новым покупателем, перерегистрировать, и там выяснится, что на этот автомобиль наложен арест. И таким образом он тоже может узнать, что какой-то судебный приказ в отношении него все-таки вынесен. И это тоже не очень хорошая ситуация, скажем так. Что делать человеку, если он не согласен с тем, что с него вот так без предупреждения взяли и взыскали деньги? Но здесь срабатывает как раз-таки вот эта вот упрощенная процедура, связанная с вынесением судебного приказа, в пользу должника. Должник, узнав о том, что в отношении него выдан судебный приказ, вправе обратиться в тот же суд с заявлением об отмене этого судебного приказа. Тогда судья отменяет судебный приказ, выносит об этом определение, и ситуация становится на свои места, как было до этого. А насколько вообще реально судебный приказ отменить?
Достаточно реально его отменить. Я бы даже сказала, что в процентном соотношении это где-то 80/20. 20% связаны с тем, что должнику предоставляется определенный срок для отмены судебного приказа. Это 10 дней с момента его получения. Но здесь как раз-таки человек может столкнуться с тем, что судебный приказ мог быть вынесен в апреле 2021 года, а узнать он об этом узнал, например, вот сейчас в октябре 2021 года, то есть спустя несколько месяцев. И сложность заключается в том, что, скорее всего, суд отправлял копию судебного приказа по месту регистрации должника сразу после его вынесения. И должник в этом случае, во-первых, должен выяснить, отправлялась ему копия этого судебного приказа, отправлялась копия судебного приказа или не отправлялась в мировом суде. Если эта копия приказа все-таки отправлялась, то в своем заявлении нужно очень правильно, грамотно и обоснованно отразить, почему человек не получает копии письма, уведомления из суда и из других инстанций по месту своей регистрации. Здесь должно быть обоснование. Например, он болел, уезжал, проживает в другом городе, есть какая-то командировка. То есть у него были объективные причины на то, чтобы это письмо не получить. И вот само заявление об отмене судебного приказа как раз-таки должно содержать в себе вот эти вот обоснования, почему своевременно копию судебного приказа не получалось. Потому что в законе прописано такое правило, что человек, даже не проживая по месту своей регистрации, обязан получать всю корреспонденцию. Если суд отправил копию судебного приказа должнику, оно пролежало на почте, обычно это даже 7 дней, потому что уведомление судебное не 30, как обычно, а 7 дней, потом оно возвращается обратно в суд. И здесь уже нужно показать свою добросовестность, что вы не прятались от суда или как-то недобросовестно себя вели, а у вас были основания на то, чтобы это письмо не получать. И в таком случае отчитываются 10 дней с момента возврата письма обратно в суд. То есть с момента, когда человек истекли вот эти вот 7 дней на получение уведомления из суда. Татьяна, я хотела у вас уточнить такой момент. Вот если человек по кредиту, либо в какие-то госорганы пропустил, пару-тройку платежей, с него уже не спишут в таком случае средства в одностороннем порядке? Здесь будет все зависеть от кредитной организации. Насколько быстро они обратятся в суд за взысканием этих денежных средств. Бывает так, что банки, микрофинансовые организации, коллекторы, они пропускают даже 3-летний срок на обращение с такими заявлениями в суд. И здесь они тоже, почему используют судебное приказное производство, что с таким заявлением не установлен срок ограничивающий срок, то есть вот эти вот не применяются сроки исковой давности. Сроки исковой давности они применяются в исковом производстве, но не в этой упрощенной системе. Они, надеясь на то, что человек будет знать, что у него висит долг, этот долг спишут, он морально будет к этому готов, и деньги все-таки попадут в кредитную организацию. Но здесь тоже вот как раз-таки зависит от банка. Либо они сразу после первого платежа будут взыскивать через судебный приказ, либо они будут тянуть, забудут, что-то сделают. Только от взыскателя зависит, насколько быстро судебный приказ будет выдан. Кстати, а к работодателям должника кредиторы могут обращаться? Кредиторы могут обращаться как раз-таки и к работодателям. Они получают в суде судебный приказ и зная ситуацию должника или не зная ситуацию должника, уже выбирают способ реализации этого судебного приказа. Если им известно, где работает должник, если это официальное место трудоустройства с официальной зарплатой, и еще если эта зарплата, как говорится, белая, да, большая, им, конечно же, выгоднее и к работодателю обратиться с таким судебным приказом. Работодатель обязан будет списывать денежные средства в пользу заявителя.
с правами и обязанностями должников мы вроде все выяснили, а что в таких случаях делать кредиторам, когда отменяется судебный приказ? У кредиторов как раз-таки есть возможность, опять же, пойти в суд общей юрисдикции или тоже в мировой суд, но уже в рамках как раз-таки искового судопроизводства, то есть в зависимости от цены иска, размера задолженности, выбирается подсудность, и точно так же возбуждается исковое судопроизводство на основании искового заявления со всеми правами, обязанностями, с участием, с вызовом сторон, рассмотрением дела, как говорится, по существу спора. Когда судебный приказ узаконили, участились случаи мошенничества. Вот как себя должникам от аферистов обезопасить? Да, были такие случаи, но они связаны еще с тем, что как раз-таки судебный приказ выдается на основе простой письменной сделки. То есть это может быть даже займа, договор займа, какой-то кредитный договор оказанных услуг. То есть то, что действительно бесспорно можно доказать, ну или в случае, если это мошеннические действия, то эти документы могли быть подделаны. И мошенники пользовались как раз-таки вот этим вот односторонним порядком, когда денежные средства можно списать с должника через процедуру приказного судопроизводства, когда должник даже и не будет знать о том, что дело в отношении него рассмотрено, вынесен итоговый документ, имеющий силу исполнительного документа, который можно предъявить точно так же приставам, работодателям, в банк непосредственно и списывать эти денежные суммы. Еще был такой нюанс, связанный с тем, что как раз-таки мошенники использовали небольшие суммы там, в размере 5, 15, 20, 30 тысяч рублей. То есть та сумма, за которую бы должник не стал, скажем так, спорить. Он бы понял, что нужно отменять судебный приказ, идти в суд, может быть, даже привлекать правоохранительные органы к этому разрешению вопроса. А это тоже трудозатратно, трудоемко. Необходимо, скорее всего, будет привлечение специалистов, юристов к этому всему. И взвешивая, то есть бороться за возврат этих 13 тысяч рублей, или же оставить все как есть и жить дальше. И вот мошенники рассчитывали на то, что человек не будет выбирать способ именно защиты. Татьяна, а как вы, как юрист, относитесь к механизму судебного приказа? Насколько, по вашему мнению, он совершенен либо несовершенен? Исходя из моей практики, я все-таки склоняюсь к тому, что это очень хорошая категория дел. Очень выгодно ее применять, например, в алиментных обязательствах, когда можно там за 5-7 дней уже возбудить, грубо говоря, за неделю, возбудить исполнительное производство, то есть подать заявление о выдаче судебного приказа, его получить, отнести приставам, и пристав уже будет заниматься взысканием денежных средств на содержание ребенка. Тоже такой способ интересно применять в долговых обязательствах, когда есть расписки, договоры займа. Тоже человек ждет, просит вернуть деньги, этого не происходит, и тоже в такие короткие сроки можно решить вопрос однозначно. Единственное, с чем приходится усердно работать, это с тем, что суды иногда формально подходят к этому вопросу, в том плане, что, листая материалы дела, видят, что копия судебного приказа отправлялась вовремя, должник, находясь в другом городе, в другом месте жительства, действительно не получал копию этого судебного приказа. И пользуясь этим моментом, некоторые судьи отказываются отменять судебный приказ, что, по моему мнению, не совсем правильно, потому что здесь не соблюден баланс интересов обеих сторон. То есть формальный подход к тому, что вовремя человек не получил копию судебного приказа, и на этом основании суд просто лишает его возможности в исковом производстве доказать
свою правоту или отстоять свои интересы, которые, например, даже в кредитных спорах в исковом производстве можно добиться, например, снижения неустойки по кредитным обязательствам, которая там очень большая. А суды, не отменяя судебные приказы, лишают человека, я бы сказала, даже вот ограничивают право на защиту, право на судебный процесс, право на всестороннее рассмотрение дела. То есть такой механизм двоякий. С одной стороны хороший, с другой стороны не совсем хороший. Механизм двоякий, очень много упрощает, очень много снимает нагрузки с районных судов, в том плане, что, например, вот взыскание коммунальных платежей, но это действительно так, что государство сталкивается с тем, что есть очень большие обязательства собственников, владельцев жилых помещений, нежилых помещений, которые не оплачивают коммунальные услуги. Это тоже недобросовестное поведение. И вот такая упрощенная процедура, она позволяет восполнять этот вот денежный пробел по этим неоплаченным коммунальным услугам. И Татьяна, снимать. спасибо вам большое. Мне подсказывают, что время нашего эфира истекло. Вам желаю удачи в делах. В студии была Анна Туполева. До встречи через неделю на телеканале Дон 24.